Наша сегодняшняя тема будет проста. Построение команды. Это всем известная тема. Каждый имеет даже свое понятие об этой теме. Мы рады, что мы можем просто обговорить, как же в FCA строится команда. Мы всегда обращаемся к модели, к модели, которую оставил нам Иисус. Иисус имел свою команду в своем деле, хотя он всемогущий Бог и Наверное, я мог бы справиться и сам, но он оставил нам модель с командой. Поэтому, применяя эту модель, имея своих 12 помощников в команде, 12 лидеров, в которых он вкладывался, еще больше он вкладывался еще в троих, мы применяем это также и э, у нас в FCA. Один из способов, то что для, для меня лично очень важно, это то, что в команде э, должны быть разные люди, для того, чтобы была динамика, для того, чтобы были бы даже и соревнования, и мини-конфликты для того, чтобы дело, на которое призвал наш Господь, оно было сделано совершенно, оно сделано было мастерски. Особенно для команды важны ценности, для команды важно понимать, куда мы идем. Поэтому важно всегда четко и конкретно и повторять это раз за разом. Наше видение, наши ценности, то, как мы делаем служение, чем мы отличаемся от других, и как мы все вместе можем помочь друг другу достигнуть цели, которые поставил перед нами Господь. Итак, если ближе рассмотреть, то выбирая людей в команду, нужно быть всегда э, осторожным, понимать о том, что многие люди иногда приходят просто из-за своих желаний, чего-то хотят добиться, э, но нужно всегда проверять их со Словом Божьим. Мы всегда проводим длинные беседы, мы рассуждаем на тему э, отношений с Богом, мы говорим о том, что, что их привело в служение, что их заставляет делать служение. Потому что независимо, ты можешь быть и частью команды все и не быть стафом все То есть ты можешь делать служение и использовать все ресурсы, но и можешь и не быть стафом все быть просто большой частью. Для нас э, также важно для меня даже лично важно понимать, то, что каждый человек приходит со своей историей. Каждого человека Господь воспитывал по-разному. У каждого человека есть свое понятие и свое восприятие Божьей воли. Поэтому мы всегда говорим о том о одном, что нас объединяет. А нас объединяет это видение, которое ведет нас. Потому когда человек приходит во всей, мы хотим, чтобы этот человек дополнял команду, и он был уже в какой-то сфере лидер, который может искать, самостоятельно может искать, чего хочет от него Бог через служение всей. Так как нас объединяет видение, мы можем видеть, что Господь строит кирпич за кирпичом, человеком за человеком, расширяет команду. И все из одного – видения. Поэтому для команды важно первое – это видение. Второе для команды важно – это, наверное, отношения. Отношения, которые будет руководить всей командой. Если отношений нет, то, соответственно, и доверие теряется. А если отношений нет, соответственно, люди э, не, не, не так друг к другу относятся и не, не, нету желания больше помогать. Поэтому важно для команды, чтобы были отношения как внутри команды очень близкие, так и их семьи должны иметь огромную ну, поддержку. То есть, Второе – это отношения. Отношения для нас более важнее, чем результат. Третья сфера – это профессионализм. Я думаю, что для каждой организации, для каждого служения и также для Господа очень важно, чтобы мы все делали, все, что мы не делали, все делали как, не как для людей, а как для Господа. Поэтому профессионализм Должен быть во всем этот человек, должен хотеть изучать и желать учиться, развиваться в той сфере, на которую поставил Господь. Иногда нам не хочется делать этого, потому что в мере какой-то возможности просто не получается в этот момент. Но мы хотим, чтобы люди в нашей команде постоянно имели и желание развиваться и идти к большему, желать большего. Поэтому профессионализм для нас номер три. Номер четыре для нас будет вызов. Либо другими словами сказать пример. Для других людей, которые не знают нас, они смотрят на нас иногда, видят нас в каких-то ситуациях и анализируют. И мы хотим быть большим примером, мы хотим давать людям вызов. Вызов, чтобы их духовная жизнь развивалась, вызов, то, чтобы их профессионализм рос, вызов отношения к семье, вызов отношения с друзьями. И также вызов в спорте, что немаловажно, вызов с тренером или для тренера. Потому номер четыре для нас это пример, ты должен быть примером, примером во всем. И стараться достигать совершенства в каждом аспекте своей деятельности. Подсуммируя то, что мы сказали сегодня, для нас, для команды, построения команды очень важно четыре аспекта. Первое, это видение. Каждая команда должна иметь видение. И каждый день мы должны делать какой-то маленький шаг для того, чтобы достигнуть этого видения. Не всегда получается сделать огромный, но маленький шаг мы можем делать и прилагать к этому максимально усилий. Второе, для нас отношения важнее, чем результат. Отношения – это то, что строит команду, то, что заставляет ее идти вместе и далеко. Третий аспект – это профессионализм. Каждый человек должен стараться развиваться, потому что он не должен оставаться на месте, он должен искать возможности присоединяться к каким-то тренингам и постоянно иметь возможность роста. То есть это профессионализм, мы должны все делать как для Господа. И четвертый аспект – это быть примером, быть примером во всем. Для людей очень важно знать, что они могут доверять нас, и мы должны давать им вызов каждодневный своей жизнью показывать, какой вызов Господь нам дает ежедневно. Поэтому будь примером. И в ободрение хочу сказать, что этот процесс затягивается на долгие годы. Этот процесс не просто делается в один месяц, в три недели, в один день. Нет, это процесс долгосрочный, потому лидерам хочу сказать, что наберитесь терпения. Терпение – важный элемент. И также наберитесь веры, верьте в других, доверяйте. Иногда просто надо отступить и не надо мешать. Иногда хочется просто в конце, уже в конце дня сказать, что я сделал все максимально для того, чтобы подбодрить этого человека или укрепить его веру. Поэтому вы, лидера, задумайтесь о том, что вы оставляете, какое все-таки наследие вы оставляете. И в, в итоге вы увидите свою команду. Команду, в которую вы должны вкладываться, несмотря ни на что, отдавать все, что у вас есть и в конце концов мы увидим какой результат Господь дает, потому что Господь дает результат, а мы можем стараться и прилагать максимум усилий. Поэтому с Богом и больших вам свершений и классной и классной команды. И классной команды.